сложилось, что сегодня и Международный День Музыки и Двери Дня Учителя. Все, что делалось вашими усилиями, усилиями преподавателей, в большой буквы. Преподаватель в школе это есть обязанность и все должны ее как бы выполнять и делать. А вот что касается уже музыкальной школы, это больше уже очень рад, что в этом небольшом скромном помещении здесь находится центр Никутинского искусства, я так бы сказал. Я думаю, когда-то будет у нас возможность сделать огромный большой дворец для того, чтобы достойно было здесь и преподавателям, и, конечно же, нашим детям, нашим будущим жителям, будущим строителям нашей независимой, красивой, цветущей Украины. Я всех желать вам всегда быть таким же добрыми, добрыми э, в отношении и детей, э, быть всегда такими по-отчески, по-матерински заботленными, какими вы всегда вот, показываете, и наши дети добиваются больших успехов. Спасибо вам огромное за ваш нелегкий, но очень почетный Дякую, педагогічний колектив Дитячої Музичної школи за вагомий внесок у розвиток культури міста, сумлінну та плідну працю, високий професіоналізм, невтомний творчий пошук і успіхи у досконаленні навчально-виховного процесу, відданість музичного мистецтва та знагодення вчителя. Подякою відзначається колектив Люботинської дитячої музичної школи. Помощник помічник народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби, Олександр Сергеевич Нечипоренко. дал нам э, директора Центра почетного гражданина на уроке лейтенанта, почетного э, Безусловно, талантливые дети, и я, буду чуть этим ребенком, когда мне вешали ленинский холстер, а мне вешали его два в прошлом, в будущем, я был в четвертом классе, они были в седьмом классе, это Касмин Ленинградский, народный, заслуженный артист Украины, будущий директор театра юного зрителя, и э, второй был э, Хаид Валерий, который... Впоследствии тоже стал заслуженным работником физической культуры и спорта, выступал в эстрадном жанре и сейчас он э, уехал в Израиль, живет там, но до сих пор и на страничке в друзьях пишет с типа, теплотой о тех э, днях, которые прожил в городе Любовь. Безусловно, любому таланту надо дать шанс развиться. Безусловно, талантливые дети. Поэтому, когда я при поддержке своих друзей делал детскую и спортивную школу, я не подозревал, что она получит такой успех и будет разлой всех авторитетов на территории Харьковской области. В этом году Герон Горданович Маркевич, который стал тоже почетным гражданином города Лебедяна, подарил детский и автобус. И я этот автобус предлагаю вам ученикам и преподавателям школы использовать для того, чтобы вводить коллективы на различного рода концертов, на различного рода мероприятия, которые проводятся у вас. Спасибо. Спасибо. Спасибо за это. Я думаю, что вот этот подарок, который мы вручим вам, это микрофон или микрофон, поможет вам я думаю, что мы будем над этим работать. Если вы помните, что, что было пять лет назад на базе Бате, если мы школе, что сейчас для сейчас. То есть дорога себе ведущая. Надо брать и делать. Надо делать и совершенствоваться, потому что совершенство нет предела. У вас праздников, детей, праздников. Позвольте мне вручить. Награду а на будь-які накопи. Вадим Михайлович Кацури, патріот України, Юрій Василь. Друзі, прийміть вітання від секретаря Люботинської міської ради Лариси Васильівни Гільової.